Всем привет! Возникла такая небольшая проблема в машине. Появился небольшой стук в панели приборов, за панелью приборами. Вот стучит где-то там, как будто бы то ли руль стучит, то ли что. То есть я полазил на форумах, посмотрел, много всяких вариантов интересных. Вот давайте посмотрим, сейчас поеду. Специально так выключим печку. Так, включаем передачу. Переводим в режим D. Итак, поехали. Покажу, что за стук. Может быть, кто подскажет. Так. Сейчас специально даже микрофон поближе. Вот он самый. Очень назойливо стучит. Так. Так. Стучит просто ужасно. Ну сейчас поедем, прокатимся подальше. Что это может быть за стук? Стучит вот в районе руля где-то. Стучит себе, стучит. А что стучит, не понять невозможно. Вот опять. Так. Итак, друзья, если вы примерно знаете, в чем проблема, подскажите, пожалуйста, что может так стучать.